Веселое широкое зерно шумит и льется под лопатой свежей, и вычерпнутое печально дно полей, где льнут водоразделы межи. А в закромах осела паутина, но радиуса клеткой перебив, блакитный блеск паучьего претина подернулся сквозь пыль, вольнолюбив. Он всюду зазимует, этот блеск, никто уж не поможет, не расскажет, как электрический тревожный треск взрывался рикошетом через пажить. Никто уж не поверит Веронике, что это волосы ее, что и в России голос некий бабий, дикий, вопит в пустых просторах: утаи. А что и как, вовеки не узнать. И оттого печальные морщины, вобрав в чело, беременеет мать, вздыхает конь в оглоблях без причины. Так широко, так весело шумит зерно в ладонях пахнущих половых, раскрыт амбар, и веялка гремит, и гаснет день по-зимнему лиловый. Несложное хозяйство совершенно, топор остыл и прикорнул к пиле, и вороха прирезанного сена пред мордою жующего милей. И что печаль, и паутина что? Не Вероникина, не бабье лето, а труд и сила дружную четой среди крестьянского проходят света.